Это очень значимое событие. Почему? Потому что здесь поднимают самых ярких, самых талантливых наших молодых исполнителей. Я когда слушаю, как девочки и мальчики поют, у меня даже слеза пробивает. Это главное. Это нужно делать. Это самое главное. Я благодарен э, оргкомитету, э, лично Андрею Андреевичу, что он это про проводит. Я с удовольствием приехал сюда э, сыграть пару пьес. Конечно, это не мой, как бы там, стиль. По... Тут вокальные. Но ну, я с удовольствием принимаю это учение и говорю огромное спасибо и преклоняюсь.

Ну ось і все загадкова казка під назвою Кришталеві громадвітисячі 2009 підходить до свого завершення, і виноградів каже друзям до зустрічі, і на сам кінець хочеться сказати спасибі тим, без кого це свято пісні і краси не відбулося.